Ну вот, друзья, трудовой день начался. Вчера я сколько смог до темна еще счистил снег с избы. Сегодня приду, дочищу до конца. Дров заложил, плита дымит, горит. Надеюсь, по моему возвращению в избушке не будет лед. Ну все, путь мой лежит пока что на юг. Где-то там всходит солнышко. Ну, дальше будем смотреть. Все, вперед. Ну вот, ребята, я опять вышел. Опять я вышел на лосиный след. Идет он как раз туда, куда мне надо. Скрадывать, конечно, смысла нет. В лесу тихо, ветер только иногда порывами налетает. Вот как сейчас вот. Небольшой порыв ветра. И опять 10 минут тишина. Но тем не менее я попробую пройти дальше, а вдруг что-то получится. Ну все, пойдем по лосиному следу. Ну вот, друзья, подошел к очередному капкану. Он был сработан, но скорее всего просто отчеп соскочил от ветра. Я его сейчас маленькой проволочкой там подвязал. Теперь должен держаться. Может от ветра, может просто куфта легла на него, да поддавила его. Ну, факт тот, что да и капкан сработанный, в принципе, был. Наверное, птички все-таки. Все-таки птички. Тут синички прыгают. Возможно, и они подлые. И не боятся меня. Я капкан перестраиваю, они в метре от меня по дереву скакают. И хоть бы что. А сейчас вот разлетелись. Ну ладно, пойду я дальше. След лосиный опять вышел на мой путик. Вот. Я даже не отвлекаюсь в сторону. Он свернул немного левее. Прошел метров 50 лесом и опять вышел на профиль. Так что пока я иду за ним по следу. Не знаю, вряд ли что из этого получится. Ну, тем не менее. Вот опять ночная лёжка лосиная. Вон там еще кучка. В общем, вон там дальше моча. В общем, их тут 2 штучки. Как вчера я видел, так они вдвоем и ходят. Интересно, смогу ли я дойти до них, подобраться поближе. Вот он помочился утром. И пошли они дальше. Ладно, будем мы идти. Ну вот, друзья, я нашел свеженький следок соболиный, вчерашний. Так соорудил вот такой вот небольшой домик под капканчик КП-120. Вот тут лапка эта вся, как положено, все. Вот такой вот чистый проход, я думаю, он сюда пойдет свободно, если, конечно, он будет возвращаться этим входом. Пока я сооружал
доме где-то дятел тут присоседился рядом со мной. Долбит. Так, ну все, будем отправляться дальше. Лоси ушли в сторону, смысла за ними гоняться дальше нету. Поэтому иду я тупо по капкану. Так, ну вот, друзья. Вон впереди капкан. И что-то в нем есть. Я вижу, что что-то есть, но похоже на белку. Не похоже, чтобы это был соболь. Ну, сейчас узнаем. Да, это белка. Попала белочка. Ну что ж, и это тоже добыча, как говорится. Ну, что ж, надо настораживать капкан. Он работает, и это уже хорошо. И все это капканчики Афонова. Да, шансов у нее не было. Ну и ладно. Плохо, конечно, что не соболь, но и то хорошо. Да, друзья, какое-то наваждение у меня в этом году. Был у меня один такой год невезучий. То ли, по-моему, с 13 на 14. Точно так же. То белки, то кедровки. Ну вот она еще одна гадость, блядь, сидит. Решила поживиться соболиным кормом. Вот она. Уже все примерзло. Пакость такая. Ай-яй-яй-яй-яй. Как они уже задолбали, блин. Эти кедровки. Сейчас мы ее распушим. Пускай приносит пользу. Так, ну, останавливаться мне надолго нет смысла. До избы еще полтора километра хода. А уже начинает темнеть. Надо шевелиться. Сейчас перезаряжу эту ловушку. И вперед. Вот такой вот неудачный заезд. Совершенно неудачный. Кедровки, белки, больше ничего. Так, ну вот, друзья мои, соратники, единомышленники, коллеги. Вот я и дома, так сказать. На улице ночь уже. Вообще-то, когда я шел, сюда от последней ловушки, ой, блин, я думал, время уже было без 15:04. Я думал, сейчас приду на избу, соберу шмотки и пойду к УАЗику. Не буду ночевать, поберегу дрова. А потом дернул меня леший сойти. С осени оставил петли на рябчика там в одном месте. Ну и думаю, дай-ка забегу тут 200 метров.
Крутанул я эти 200 метров. Там все давно уже засыпано снегом. Снегу по пояс. Проваливаюсь чуть ли не по самое колено. Это несмотря на свои лыжи широченные. Потом решил срезать напрямик к избе, чтобы кругаля не путить. Ну и срезал так, что вот уже на улице ночь. Добрался я до избушки. У меня никакого желания нет дальше идти. Тут тепло. Хорошо. Сейчас я сварю себе гречневой кашки. Мясо там у меня вчера еще осталось. Сегодня после завтрака немного. Кусочек вкусного сала. Я это все затреплю. Запью прекрасным чайком с чабрецом. Иван-чай. Короче, там целый набор трав. Все, и буду я спать до утра. А утром я дочищу избу, крышу и почукыкаю хвостику. И со свежими силами потом заеду на деляну, где там у нас недавно валили лес. Там я проезжал мимо, заметил, хорошие бревна пооставались. Можно неплохо дровишек пильнуть там. Вот это и будет мой план. Ух ты. Мы вышли из бухты. Разошелся замок на куртке. Вот чего меньше всего бы хотелось. Так это сейчас мудохаться с курткой с замком. Так, наверное, мы сделаем иначе. О, классно растянулась. Так, сегодня у нас пятница. 10 число. Ну и прекрасно. Ах, да, по пути, там, где ставил петли, уже начинало темнеть, когда я зашел в лес. И на меже между старым лесом и молодняком поднял 3 рябчиков. Но уже темнело. Я 2 сбил. Но один упал. В общем, получилось, я стрелял под углом 90 градусов. Вот так. Сначала того, потом того. Тот у меня был как бы со спины. Вот так я шел, они слетели. 2 сели там и 1 там. Но второй там под выстрел не попадал. Он в ветках сидел. А этот был под выстрел. Я повернулся. Сбил этого, сбил того. Потом сразу пошел этого как-то удачно. Так пятачок чистенький. Я сразу увидел перья и лунку. Потом пошел того искать, и так и не нашел. Ну, в общем, вот такая вот петрушка получилась. И 1 рябчик, короче говоря, где-то остался в снегу. Идти его искать завтра. Ну, наверное, нет никакого смысла его идти искать, потому что его до утра кто-то уже и сожрет по-братски. Так, ну я хочу, очень прямо хочу сильно
хавать. Вот он, Рябко. Так, мы его сейчас положим в пакетик. И на улицу. Дома из него выйдет прекрасный шулюм. Можно было бы, конечно, и здесь забодяжить шулюмчик. Но что-то мне не хочется здесь ничего делать по той причине, что здесь ничего уже нет. Все позаканчивалось. В смысле, я имею в виду специи. Так, ну, я как-то так мутно выскочил утром. Только чаю термос скинул в рюкзак. Даже яблока ни одного не закинул с собой. И так вот пробегал на термосе чая. Весь день. Как говорил один наш товарищ лидер, прежде всего это дуб, в тени которого останавливался Пушкин. Вот. Прежде всего нам сейчас надо закипятить водички. Эта водичка будет на чаек. Спокойствие. Так, мы ее пока поставим на плиту сюда. А хочешь есть, пей воду. Так. Ух ты. Что-то многовато. Вот так вот пойдет. Когда-то давно один друг, тоже коллега, охотник, рассказал мне анекдот про гречневую кашу. Поскольку я ее сейчас буду варить, я что-то вспомнил этот анекдот. В 90-е годы нового русского день рождения. И вот он, значит, затевает гулянку и приглашает играть гармониста. Тогда было модно, баянисты, гармонисты. Ну, короче, гуляют все, пьют, попили, пошли в пляс. Танцуют, ну уже как после второго стола, там уже там кто куда, кто идет за стол, там садится. Короче, гулянка в разгаре. Народ весь пляшет уже час-два. Танцуют, все веселятся.
Лабух этот бедный уже подустал со своим баяном мучаться. Ну и жена нового русского смотрит, что мужик уже устал. Подходит к мужу, говорит: слушай, давай антракт объяви, покормлю мужика, а то скоро свалится нахрен. Ну давай, объявили перерыв. Все разбрелись, кто за стол, кто покурить там, кто куда. Посадила эта жена именинника этого музыканта за стол. А мужик деревенский там, ну деревенский, не деревенский, неважно, простой. Смотрит, миски такие на столе стоят, икра черная, икра красная, там все такое прочее. Она ему салатик подвинула, эта хозяйка. Говорит: вы кушайте, мужчина, сейчас горячее вам принесу. Побежала за горячим, этот пробегает, а он сидит, икру, черную икру возле себя поставил, миску, салат отодвинул и столовой ложкой ее наяривает. Эта баба бедная охренела, говорит: мужчина, это же вам не гречневая каша. Этот поворачивается: да, вкус совсем другой, блин. Вот и я сейчас сварю черной икры, короче говоря, да? Получается. Так, ну пока кушать готовится. Так, что тут у нас? Вот тут у нас мясо. Макароны. Колбаса. Ну, колбаса, сыр. Колбаса и сыр — это уже собака. В следующий раз возьму собаку с собой. Сало. Как оно вкусно пахнет, елки-палки, а. Не сало прямо. Прелесть. Я не могу удержаться. Ну вот, друзья мои, печурка горит, каша сварена. Мясо сварилось, получился еще и хороший бульончик. Завтра утречком я просто-напросто с утра кайфану, разогрею его, бульончик-то вот, попью и вперед. Вот такая будет петрушенция.